Всем привет, всем доброе утро. 8 часов. На градуснике 22 градуса. Но сегодня смотрите, какой ветер. Первый раз за все время, которое мы здесь находимся, вижу вот такой ветер. Как у нас в Краматорске. Такие ветра довольно-таки часто бывают. А здесь вот впервые вижу. По температуре вроде бы как так же, как и обычно. То есть днем должно быть жарко. Но может быть из-за такого ветра сильной жары и не будет. У нас ночь прошла нормально, спокойно. Сирены, конечно, есть. Но, слава богу, ничего громкого слышно здесь не было. Кто-то там писал, а вы вот слышали, написано в Днепре, где-то было громко. Днепр очень большой город. И если где-то на окраинах или в каком-то районе, в отдаленном, люди что-то слышат, в другом районе, может быть, и не слышно. Это так же, как и в Краматорске. Хотя Краматорск, конечно же, в разы город меньше. Так что, слава богу, за время, которое мы здесь находимся, ничего в плане бахов-бухов я не слышала. По Краматорску особо ничего сказать не могу. Все, что я прочла, вроде бы как ракеты, вот эти вот бомбы не летели сегодня ночью. Но прилеты, конечно же, были. И пожар был в одном из районов. Скорее всего, это летают вот эти вот жужжалки FPV, которые целятся в машины. Естественно, куда-то попадают. И куда попадают, то горит. Ну а там, конечно же, жителям, которые находятся в городе, слышнее и виднее. Я уже много раз говорила, моя информация сейчас из групп и немного от людей, с которыми мы созваниваемся. Все. Конечно же, все знать я и не могу. Хотя, честно сказать, и в городе, когда находились, тоже особо ничего и не знаешь. Да, где-то гупает, да, где-то прилеты, а где и что... Ты же не будешь бегать по всему городу и смотреть. Мы вчера немножко прогулялись, снова по той же улице, прошлись. В одну сторону, в другую сторону. Ничего не покупали, потом пришли в сквер, посидели на лавочке, понаблюдали за людьми и пошли домой. Ну, хоть немножко прошлись, немножко подышали свежим воздухом. Хотя вчера было вечером душно. Особо свежего воздуха и не было. Вчера выбирала картины на розетке. Да, есть картины и довольно-таки неплохие. До 300 гривен. Поэтому буду заказывать на розетке. Все-таки решила вечерами чем-то себя занимать. Выбрала штук 5-6, но, как обычно, определиться не могу. Поэтому в вечернем видео покажу вам эти картины. И, как и раньше, поможете мне выбрать самую красивую. В сегодняшнее видео хочу добавить рецепт приготовления галеты с персиками. Сейчас посмотрела, и персиков полно, нектаринов полно, и не очень-то они уж дорогие. Так что можно испечь этот открытый пирог. Он очень вкусный, само тесто обалденное. Ну и, естественно, персики придают неповторимый аромат. Кому интересно, смотрите дальше. Есть от магазина харьковские колбасы, но мы не заходили. Туда надо будет назад идти и зайти. Ни разу. До 8.
Сын посмотрел юбилейный, до скольки работает. Скуда такой прям? Что, гуляем по скверику по своему. Прошлись опять по той же улице. И теперь идем к Янгелю, к памятнику. Лавочки все занятые, посидеть негде. Ну ничего, мы зато пройдемся, да? Пройдемся сейчас туда и обратно. Вот здесь такой скверик. Зеленый-зеленый. Вот такие деревья огромные. Красиво. А здесь вот детская площадка. Песочек. Детей. Море. Тут и на травке сидят. Где хотите. Колясочки. Дети кричат. Лавочки все заняты. Вон там, я смотрю, нифига одна, вон там. А, вот то одна. И собачки. А, он есть. Ну, всё, вы сюда Ну ладно, пошли. Ну вот и присели. Да? Нашли лавочку все-таки здесь. Нормально. возле дороги. Вы знаете, совсем не прохладно. Можно сказать, даже душно. Да, Андрей? Да. Душно. Так что воздуха, знаете, такого свежего нет. Но все равно лучше, чем в квартире. Сколько детей. Мы к такому, конечно, непривычные. И никак еще не могу привыкнуть, что здесь столько детей. Маленькие, в колясочках. Ездят на этих, как они, самокаты вот эти, да? А на чем хочешь ездить? На велосипедах. Дети на качелях. В бамбинтон играют. В общем, вот такая красота. Возле этого Янгеля. Вон сколько мамочек с детками. И молодежь. Вот так вот. Слава Богу, мирная жизнь хоть где-то.
На данный момент все, новостей никаких нет, появилось солнце, до этого не было. Все, всем тишины, спокойствия и всем до вечера.